Всем привет! С вами компания «Эко-камин». Сегодня на рынке присутствует около 1000 различных печей-каминов из чугуна и стали в начальном и среднем ценовом диапазоне. Однако в сегменте дорогих топок новинки выходят не так часто. И от этого вдвойне приятно представить камин премиум-сегмента «Родос». Камин Родос создан на базе топки Delta 800 нашего производства, которая монтирована в металлическую облицовку. Поэтому это изделие является законченным продуктом, которое надо всего лишь подключить к дымоходу. Именно в этом основное отличие камина Родос от других каминов, которые требуют дополнительного дорогостоящего монтажа облицовки вокруг топки. Итак, вы подключили камин Родос к дымоходу, и вот уже любуетесь ярким, интенсивным пламенем сквозь трехстороннее П-образное стекло, ширина фронтальной части которого составляет 80 сантиметров. Для того, чтобы пообщаться с огнем без посредников, нужно всего лишь поднять дверцу вверх. Она спрячется под декоративным кожухом, и вы сможете беспрепятственно наслаждаться открытым огнем с трех сторон. Если вам нужно покинуть каминный зал, опустите дверцу, и дрова продолжат гореть в безопасном режиме. Термостойкое стекло обеспечит полную пожарную безопасность. Обратите внимание на тонкую черную декоративную полоску, нанесенную по кромкам трех стекол. Это принтинг. Такое решение создает более плавный переход от корпуса камина к виду пламени внутри топки. Само стекло изготовлено в Японии и выдерживает температуру до 750 градусов Цельсия, что с большим запасом превышает температуру в топочной камере. В топку встроена система очистки стекол дверки, так называемая система «чистое стекло». Воздух отбирается в нижней части камина и по двум вертикальным воздуховодам подается на верхние грани стекол, благодаря чему создается воздушная завеса, которая делает их чистыми, и вы наслаждаетесь пламенем. При необходимости механической очистки стекла можно открыть боковые дверцы топки. Сама топка внутри футирована литиевым шамотом черного цвета, что гармонирует с цветовой гаммой камина и служит удачным фоном для яркого пламени внутри топки. Однако для светлого интерьера предусмотрен вариант футировки белым литиевым шамотом. Через отверстие на задней стенке топки расположена система вторичного дожига, которая подает дополнительный прогретый воздух в среднюю и верхнюю части пламени, обеспечивая наиболее полное сгорание дров. В нижней части топки расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря встроенной ручке. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу из топки. На фасадной части топки расположены ручки управления процессом горения. Регулировка подачи первичного воздуха на горение, очистка стекла и управление шиберной заслонкой расположены в нижней части топки. Это делает управление процессом горения комфортным. С их помощью можно легко уменьшать и увеличивать интенсивность горения, даже при открытой дверце. Облицовка камина выполнена в светло-сером тоне с тонкими черными вставками. Современное решение, которое хорошо впишется в интерьер любого каминного зала. Металлическая поверхность окрашена термостойкой краской. Высоту облицовки камина Родос можно увеличить в соответствии с высотой потолка в каминном зале. Внутри облицовки скрыт подъемный механизм дверцы. Благодаря тросовой конструкции дверца поднимается и опускается плавно и бесшумно. Этому также способствуют направляющие подъемного механизма усовершенствованной конструкции. Для плавной остановки дверцы в верхнем положении корпус снабжен пружинами-амортизаторами. Для удобства подъема и опускания на рамке стеклянной двери расположена ручка рейлинг. По рамке дверцы установлен термостойкий уплотнительный шнур, произведенный в Германии. Он важен для безопасной работы камина и плавной регулировки процесса горения. Шнур обеспечивает плотное прилегание дверцы к корпусу топки. Обращаем ваше внимание на патрубок забора воздуха извне, например, из подвала или непосредственно с улицы. Данная система обеспечивает стабильную работу камина Родос в любом помещении и в любое время года и не использует воздух из каминного зала.
В верхнюю часть топки встроены конвекционные каналы, которые предназначены для быстрой и эффективной отдачи теплого воздуха в помещение. В камине Родос воплощены самые современные инженерные решения, благодаря чему камин не только обеспечивает прекрасный обзор пламени, но и служит эффективным источником тепла, экономно расходующим дрова. Камин Родос – готовое изделие, его нужно только подключить к дымоходу.